Для создания косметички мне потребуется молния, у меня это 20 сантиметров, она пластиковая. И один моток пряжи Карамель Бисквит. В одном мотке 150 грамм, но мне потребуется лишь 2/3 такого мотка, то есть 100 грамм будет достаточно. Основной крючок для вязания это будет крючок номер 3. Также мне потребуется еще пара крючков и маркер. Для начала возьму молнию и сделаю разметку с помощью маркера. Маркер у меня для ткани, он стирается. Смотрите. У меня самая обычная молния, и я делаю разметку шагом в 5 миллиметров. Здесь на молнии мы видим, у нее два типа как бы ткани, да? Одна вот более плотная, вот здесь вот. Сейчас я покажу. Вот. И вот вторая, она более рыхлая. Более рыхлую ткань будет легче протыкать крючком. Поэтому я беру молнию, отступаю вот эту линию. Вот она с двух сторон проходит. Более плотной ткани и начинаю делать разметку в 0,5 миллиметра. Это будут как раз отверстия, куда я буду вставлять крючок. Так, теперь с противоположной стороны проделываю все то же самое. Здесь точки должны быть напротив точек на предыдущей стороне, ну просто чтобы было красиво. Итак, разметка у меня готова, и это будет очень простое изделие, которое начнется с обвязки молнии. То есть донышко будет делаться в последний момент. Дальше мне нужно выбрать крючок, который будет легко входить в отверстие и который будет одновременно еще и проделывать это отверстие в ткани. То есть опять повторюсь, видите, на молнии есть вот эта вот линия, ее я отступаю. Здесь, мне кажется, очень плотная ткань. И вот так вот вставляю крючок. Можно взять шило, наверное, если у вас, допустим, крючок не проходит. И прохожусь тамбурным швом. Беру шнур и немножко откладываю хвостик. Здесь примерно сантиметров 50. И дальше стараюсь этим маленьким крючком вставить этот хвостик в отверстие. Маленьким крючком у меня не получилось. Возьму крючок чуть-чуть побольше. Так. Вот так, да. Поправляю петлю. Следующую точку. Здесь надо просто, чтобы крючок проделал отверстие и смог подцепить, вот видите, прошел он сквозь ткань и смог подцепить шнур. Петли вытаскиваю хорошо, чтобы они не стягивались, и одну петлю через другую. Это получается тамбурный стежок. Да? Следующую точку. Здесь стараюсь как бы не повредить еще ткань от молнии. И опять вытаскиваю опять в следующую точку. И так прохожусь по всем точкам, вот до сюда. Так, одну половину молнии я обвязала тамбурным швом, и дальше мне нужно перейти на вторую часть. Здесь делаю так. Выхожу за пределы молнии, делаю воздушную петлю, добавляю еще одну воздушную петлю, дальше вкалываю крючок в первую отметку. Так. Вот так. Делаю опять
тамбурный стежок. Одну петлю через другую. И продолжаю делать тамбурные стежки уже по второй половине молнии. Вот так должно получиться, да? И снова в каждую точку по одному стежку вот до сюда. Довязала я до конца молнии, и теперь мне нужно сомкнуть этот ряд. Делаю одну воздушную петлю вне ткани молнии рабочей ниткой. Дальше беру хвостик, помните, его мы оставляли длинным, добавляю вторую воздушную петлю хвостиком, вытаскиваю, вставляю под первую косичку крючок, подхватываю хвостик, опять вытаскиваю и с изнанки завожу крючок в последнюю воздушную петлю. Опять подхватываю хвостик и опять вытаскиваю. Вот так должно получиться. В идеале количество петель на обеих половинках должно быть одинаково. И также в идеале, чем менее стянутая получится обвязка этой молнии, тем красивее будет в итоге смотреться ваше изделие. Вот видите, у меня она все-таки немножко стянулась, но ее еще можно погладить, естественно, соблюдая всевозможные температурные режимы для молнии и как бы немножко распрямить. После того, как молния обвязана, я перехожу к вязанию первого ряда. Беру рабочую нить и крючок. Основной крючок у меня это номер 3. Нахожу первую косичку соединительную, вставляю в нее крючок, подхватываю рабочую нить, делаю воздушную петлю подъема. В следующую точку опять под обе дужки вставляю крючок вот так, подхватываю рабочую нить и делаю столбик без накида. Прохожусь столбиками без накида по периметру. По одному столбику я вяжу в каждое звено. Смотрите, у меня после обвязки получается 86 петель. И это достаточное количество, потому что я сделала довольно частые стежки. Здесь может получиться меньшее число петель у вас, и вы поймете, тогда у вас будет немножко вот так сжата эта молния. Можно тогда делать прибавки какие-нибудь равномерные. Допустим, если у вас получится 60 петель, то делать прибавки в каждую третью петлю для того, чтобы просто добавить количество петель до 86, приблизительно 86. Здесь все условно и все приблизительно. У меня вот сразу после набора получилось нужное число петель. Но если вы сделаете не такие частые вот эти вот тамбурные стежки, их просто будет у вас меньше. Ничего страшного, просто делайте прибавки. Итак, я вяжу по одному столбику в каждую точку до конца ряда. Здесь как бы все очень просто. Дохожу до воздушной петли, вставляю крючок под арочку как бы и под арочку делаю столбик без накида. И перехожу ко второй половине этой молнии. Опять под петлю, под обе ее дольки, столбик без накида, под петлю, столбик без накида. Вяжу так до конца ряда. И вот у меня остается одна воздушная. Опять под нее как бы в арочку получается. Подхватываю рабочую нить. А вот это получается ножка петли. Да? А шапочку этого столбика я доделываю хвостиком для того, чтобы соединиться. Теперь делаю соединение. Вставляю крючок под первую горизонтальную, вот она. Подхватываю хвостик и дальше увожу его наизнанку. Вот так. Ну, я думаю, с соединением хвостиком все давным-давно знакомы. Если нет, я оставлю вам ссылку на плейлист, где у меня есть множество различных корзинок и сумочек, где используется этот прием. По подсказке, либо внизу в инфобоксе будет ссылка. И дальше перехожу к первому ряду узора. Итак, я тяну за хвостик, вяжу петлю, которая сжимается, вставляю под нее крючок,
подхватываю рабочую нить, 1 петля на крючке. Под следующую петлю, под ее обе дольки, вставляю крючок, подхватываю рабочую нить, 2 петли на крючке, 1 петлю провязываю через другую и делаю еще воздушную петлю. Это первый подъемный столбик на следующий ряд. То есть это будет первый ряд узора или второй ряд самой косметички. Опять вставляю крючок в ту же самую точку, откуда мы уже делали петлю, под обе дольки, подхватываю рабочую нить, вывожу петлю в следующую точку, подхватываю опять рабочую нить, вывожу петлю, 1 петлю через другую. И доделываю этот столбик, как обычный столбик, без накида. Снова в ту точку, куда мы уже провязали, в следующую, 1 петлю через другую, доделываю, как обычный столбик без накида. 1, 2, 1 петлю через другую. Работаю такими столбиками до конца ряда по кругу, вот до этой точки. Опять 1, 2, 1 петлю через другую, довязываю столбик без накида. И вот он, последний столбик. 1, следующую точку, смотрите, из нее 1 петля выходит, но это горизонтально, а вот этой вертикальной еще нет. Вот ее сейчас мы будем делать. 2, 1 петлю через другую. Это все мы вяжем рабочей ниткой, она идет от клубка. Дальше беру хвостик и шапочку этого хвостика доделываю, точнее шапочку этого столбика доделываю хвостиком, вставляю крючок опять под первую горизонтальную петлю в этом узоре, вот она, вот так, хвостик увожу, 1, и вот так вставляю крючок, 1, 2, и хвостик увожу, 2. Первый ряд узора на этом готов, и я перехожу к вязанию второго ряда. Делаю первую петлю опять подъемы. Смотрите, мне нужно делать так подъемную петлю, чтобы начальная петля и, соответственно, конечная петля всегда были где-то вот на этом вот сгибе, на полукруге, чтобы стык рядов не сместился на прямую часть, потому что здесь он будет смотреться некрасиво, и не сместился вот на эту прямую часть. Здесь тоже он будет смотреться некрасиво. Поэтому место начала крючка я всегда как бы варьирую. Если я вот сюда начну ряд, вот смотрите, у меня будет первая петля, вторая, то как бы начало ряда у меня сместится немножко влево, да, я так не хочу, и каждый раз я уже смотрю по обстановке, куда мне лучше сделать начало ряда. Я лучше сделаю вот сюда первый стежок, рабочей ниткой делаю 1 петлю, опять в следующую точку, рабочей ниткой делаю 2 петлю и доделываю подъемный столбик, опять сюда в следующую точку, 1 петлю через другую, столбик без накида, да, 1 петлю через другую, столбик без накида, и работаю так до конца ряда. В конце опять смыкаю ряд бесшовно с помощью хвостика. Все остальные ряды будут соответственно идентичны второму и третьему ряду, да, это будет основной узор в этом изделии, и таких рядов, именно рядов узора, я вяжу 23. А всего, включая первый установочный ряд, у меня будет 24 ряда. Если у вас так же, как у меня, вдруг закончится хвостик, ну я немножко его не рассчитала, то можно применить и другой метод бесшовного соединения. Можно, конечно, надвязать хвостик, но мне этого делать не хочется. Вот смотрите, как выглядит этот узор, если соединять его без шва узелковым методом. Итак, дошла я до конца ряда, вытаскиваю петлю побольше под первую горизонтальную петлю, вот так, и вывожу вытащенную петлю через первую горизонтальную, и дальше накидываю эту петлю на клубок, петлю затягиваю,
Сначала вот так затягиваю, а потом вот так. Вот, смотрите, узелковый метод для этого узора тоже прекрасно подходит. И последние несколько рядов я уже соединяла узелковым методом, потому что хвостик у меня закончился, и я просто остатки этого хвостика ввязала. Теперь как начать новый ряд? Начинаю я ряд опять-таки ориентируясь на вот этот уголок, чтобы далеко не сместиться, чтобы не перейти на прямую часть, на эту или на эту, да. И я начинаю новый ряд либо вот в это звено, чтобы немножко сместиться влево, либо можно наоборот начать как-то вот так вот, да. То есть все эти ниточки в итоге они вяжутся в узор. Можно даже под соединение начать новый ряд. В принципе, тоже будет красиво. Итак, вставляю крючок, вывожу одну петлю, дальше в следующую точку вывожу вторую петлю, а одну петлю через другую. И делаю подъемную петлю. Опять в ту же самую точку, в следующую, одну петлю через другую и делаю столбик без накида. Ну и вяжу и так далее. Здесь уже сами выбираете бесшовное соединение, которое вам больше нравится, метод хвостиком или узелковый метод, и продолжаю вязать. Сейчас у меня связано 22 ряда, мне нужно связать еще 2 ряда. Стык ряда у меня в последнем ряду получается четко на сгиб, и мне остается лишь закончить эту косметичку. Фактически она готова. У меня 24 ряда в высоту, 23 ряда узора и первый подъемный. И мне нужно просто вот этот сейчас шов сшить. Я беру. Сначала давайте сомкнем этот ряд, последний, под первую горизонтальную, вытаскиваю. Так. Делаю петлю поменьше. Опять под эту же горизонтальную вставляю крючок и подхватываю вытащенную петлю, да, вот так. Сейчас у меня на крючке 2 петли. Итак, как я буду сшивать этот шов? Я буду сшивать его зигзагом. Вставляю крючок вправо от той точки, откуда у меня сейчас выходит крючок. Вот так получается. Подхватываю рабочую нить и делаю соединительную петлю. Я протаскиваю рабочую нить через 2 петли, которые были на крючке. Но это лишь первое соединение так делается, да, потому что там было 2 петли. Затем в следующую точку, вот сюда у меня сделано, теперь вот сюда, отсюда подхватываю опять под обе дольки, я вставляю крючок, подхватываю рабочую нить и делаю опять соединительную петлю. Теперь опять вправо, вот так. Опять подхватываю, делаю соединитель. Теперь влево. Всегда я здесь подхватываю, вставляю крючок за обе дольки. Так будет плотнее. И подтягиваю, ну, чтобы сомкнуть. Вправо. Немножко неудобно. Так. Влево. Получается такая косичка зигзагообразная. Вправо, влево. Вправо, влево, вправо, влево. В общем, вот, смотрите, вот она, эта косичка получается. Мне кажется, она сюда очень хорошо подходит. Сверху получается молния, и как бы снизу тоже такая вязаная молния. И, по-моему, они отлично сочетаются. Работаю так, пока все петли не закончатся. Шов я закончила, остается лишь сделать углы. Смотрите, здесь вытаскиваю нить, я ее еще не обрезала. Так. Ну, приблизительно, наверное, сантиметров 7-8. Можно поменьше чуть-чуть. Так, вытаскиваю и обрезаю. Затягиваю узелочек. Дальше от угла. Давайте я открою косметичку. От угла я отсчитываю
от начала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 рядов. Вот она, эта точка. Сгибаю угол. И в 15 ряд беру крючок. Я здесь делаю все на глаз, как бы четко вот этот столбик я не определяю, просто смотрю, чтобы было ровно. Вставляю крючок, в 15 ряд подхватываю нитку, хвостик и возвращаю хвостик в уголочек. Вот так. И теперь увожу его наизнанку в основное полотно. Так. Так. Вот он, этот хвостик. Так. Здесь затягиваю, делаю узел, чтобы никуда не делся этот уголочек. Допустим, вот так. Дальше его нужно заплавить и просто спрятать в рядах. В горизонтальном ряду я его прячу. Так, чтобы с лица было незаметно. Так. Вот так. Один угол я подогнула. И точно так же поступаю со вторым углом. Здесь нет нити, здесь нужно просто отрезать кусочек и вставить эту нить. Если у вас остался хвостик от соединения рядов, то его не обрезайте, тогда просто сделайте такую же загибку с помощью этого хвостика. Вот что получается в итоге. Вот такая косметичка, посмотрите. Донышко просто сшито одним швом, и у него вот так вот подогнуты уголки. И за счет этого получается прямоугольное дно. Сама вязка, она, конечно же, расширялась, да, от молнии. Здесь как бы не такой четкий цилиндр был, труба, а именно за счет того, что вязка дала расширение после набора петель от молнии, мне получилось сделать вот такое прямоугольное донышко. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, задавайте свои вопросы в комментариях. Спасибо за внимание. Пока-пока.